Добрый день. Таким мы решили снять небольшой видеообзор про наш ремень от Power Паракордный оружейный. Так как было много вопросов насчет использования функций и вообще характеристик этого ремня, сегодня вкратце попытаюсь быстро рассказать, как он работает, как он крепится и что он из себя представляет. Первое его отличие от всех остальных ремней то, что он полностью практически сплетен из паракорда у американских любителей оружия и стрелков давно есть мода носить изготовленные под заказ паракордные ремни. То есть это как кастомная версия обычного оружейного ремня. И мы решили сделать что-то наподобие, но намного более функциональное, чем у них. И у нас вот что получилось. Данный ремень имеет два места крепления на саму винтовку. В данном видеообзоре мы взяли карабин типа М4 R15, но с таким же успехом он крепится на любой э, карабин семейства АК. То есть проблем нет, он абсолютно совмещается э, с любым типом оружия. Э, начнем с типа крепежа. У нас, как видите, из стропы вот передний крепеж. Он крепится на любой вид э, антапки. Штатная антапка АК или будет QD-шная антапка быстросъемная или обычный карабин. То есть на, на что вы хотите прикрепить, на то он и крепится. Плюсы стропы в том, что она бесшумная, она не звенчит, когда она прикреплена к вашему карабину, не шумит и многофункциональная, грубо говоря. Так, покажу сразу. Будем крепить на обычную антапку переднюю нашего карабина. Вот мы. Крепим на карабин стропу, передняя есть. Крепим заднюю, задняя антапка. Сейчас про нее вкратце расскажу. Это самая натуральная антапка. То есть, не имея никакого типа антапки, или даже не имея вот это отверстие в складном прикладе, будет это крейнсток, обычный приклад от м или весло, атака. Эта антапка подходит на любой тип приклада. Покажу, как она работает. Вот, она сама сделана из стропы. Имеет декольцо и щелевку То есть сюда вы можете просунуть саму стропу ремня или прикрепить карабин. И таким образом он крепится либо на трубу, то есть сама стропа. Вот, просунул. Излишек стропы можно засунуть под вот такую вот резинку и мы имеем саму антапку или таким же успехом мы можем крепить его на сам приклад сейчас я быстро постараюсь это показать у меня есть. Покажу, как крепится сам ремень. Вот ремень мы просовываем под заднюю антапку. Пропускаем здесь. Вот. Переднее крепление есть, заднее крепление есть. Окей. Сам ремень. Как он работает? Вот у вас режим. Плюс данного типа крепления, что у него есть широкий спектр регулировки, то есть вы можете удлинить э, саму стропу для работы с вашим карабином. То есть, если это режим, допустим, вы стоите на блокпосте, вам не надо использовать свое оружие. В прямых целях вот он на вас висит, он вам не мешает, вы можете иметь полную свободу действий, можете копать землю, траншеи, что угодно делать, варить суп и кушать. Также данный хватик имеет прорезиненный э, прорезиненный материал, который поможет вам с легкостью и большей скоростью удлинить переднюю часть в любых перчатках, то есть и быть готовым сразу. То есть не будет такого, что стропа будет соскальзывать с перчатки или с мокрых пальцев, грязных. Далее, как и на всех э, нормальных ремнях. У меня у нас здесь есть режим быстрого сброса, то есть и возможность быстро избавиться, как бы это плохо не звучало, от своего карабина, в зависимости от вашей ситуации. Также есть возможность быстро из трехточечного режима перейти в одноточечный режим. Вот. И есть возможность работать со вторичкой. Таким же способом вы можете быстро прикрепить свой ремень обратно. Данный ремень регулируется сам по себе. Тут мы регулировали само крепление ремня к карабину. А сам ремень, то есть, если вы крепкий большой мужчина, у вас есть абсолютно неплохой запас регулировки самого ремня. Он удлиняется вот таким вот образом, очень быстро. Вы под свое телосложение его регулируете, и сам ремень уже шире. Излишек стропы крепится на э, укра украинского производства реплику э, клипсы на моле от известной фирмы ИТВ. Сделана в Украине, отличное качество. Стропа Днепропетровская, одна из лучших строп, производимых в Украине. Вся фурнитура 2М итальянского производства, вся фурнитура Милспек, то есть она рассчитана на военное использование. Всем спасибо за то, что посмотрели это видео. Желаем вам хорошего дня. До свидания.